Всем привет, мои дорогие друзья! Сегодня с вами Шома ТВ, и сегодня я вам обязательно покажу, как стать флешем. Вот так вот. Вы видели? Оп! Несколько шажков, и я уже в деревне. Вот, который, конечно, уже был, или не был, подождите. Вот даже на шифте я бегал очень-очень быстро, как будто со скоростью 25. А нет, в этой деревне не был. Мне уже вторая кузница попадается. Просто, когда я играл в Майнкрафт сейчас выживание, я прочел в интернете команду на скорость, как стать флешем. Это без модов. Реально, вам не понадобится ни костюмы, там, ни моды. Даже не команды. Хотя вам понравится в чате написать какую-то. Очень быстро, прям, вот, очень. У меня сейчас скорость на 85. И все. Я практически за мгновение пролетел всю реку. От деревни я тоже далеко достаточно. Раз, два, три. Спорим, сейчас я пролечу почти всю реку. Ну, почти. Опа! Пролетел. Вот, ребят. Еще раз могу продемонстрировать. Опа, блин. Да, сейчас всю пролетел. Ух, ё! Даже вот смотрите, если, допустим, я на shift стану, это называется у флеша ползать, да? Вот это называется у флеша ползать. Да такое существо, да все существа вот так даже вот так не бегают. Не то, что вот про вот это, блин. Мне реально понравится плоский мир. Кстати, выключим сейчас дождь. В общем-то, отлично. Теперь я нормальный и хочу оказаться... Ну вот, например, я хочу оказаться вот в том лесу, но это слишком далеко. И я прописываю спокойно эту команду и просто лечу вот сюда. Все, я пролетел, между прочим, все здесь. Кстати, я могу с помощью такой вот скорости проходить сквозь блоки. Да. Ну, это почти получается, но в других версиях не получается, поэтому... В общем-то, да. Божечки. Реально какой-то флеш. Только недоделанный. Я железный флеш. Я реально какой-то флеш недоделанный, ребят. Просто прикольно. Кстати, я нашел кое-что. Это каньончик. Каньончик. В деревне вы можете найти вот такие вот вещи. И вы еще можете добыть много-много руды. Это очень круто. Но я сегодня здесь не пришел, чтобы добывать руду. Где-нибудь. О, грибочек вырос. Отлично. Я пришел, чтобы... О, часть дороги здесь оказалась. Прекрасно. Прекрасный сид. Я его не вписывал, но он сам у меня появился. Короче, прекрасная деревня. Да, ребят, насчет скорости, конечно, вы все сейчас понимаете. Ну а насчет силы, не беспокойтесь. Вот такую вот силу даже Халк не сможет иметь. Я с одного удара ваншотил дракона и сушителя. Я проверял, реально. Опять сюда. Ладно, давайте уже выйдем на другой сервер. А то очень слишком лагает здесь. И тем более я хочу вам показать на том сервере, то есть на этом плоском мире, как я создаю эту скорость. И буду демонстрировать вам. Создать новый, создать игровой мир. Выживание не буду. Продолжить. И теперь мы можем не бесконечно плоский поставить. Отлично. Теперь участник нам не нужен, потому что с участником мы ничего не можем делать. Отлично. Мир создается. Ладно, ребят. Мир уже практически создался. О,
Все, я на этом островке появился. Овца, как ты летаешь? Я тоже. А, нет, спасибо. Хотя нет, я тоже летаю. Ладно, ребят, я сейчас пошутил. Надо, в общем-то, написать команду. Это новичкам, кто хочет стать флешем. Это просто вам не придется супер-супер много просто модов. Типа на флеше там, чтобы вас стреляли, как из фильма флеш. Но и затруднять свой мозг или же написать очень сложную команду, которую вы не знаете. Это все просто. Эффект up, speed, потом пишем, сколько она будет длиться, ну 9999, это бесконечно уже, бесконечно длится. Теперь можем вписать любой ID скорости, 25, ну а я буду 95. И пишем в конце true, ну чтобы пузыри не шли вот эти. Вы как хотите, это на ваше усмотрение, но мне неприятно. Ну ладно, а хотя можно оставить все-таки скорость уже. Типа это молнии такие. Все, вы теперь супер флеш. Все, что хотите. Оп. Ну смотрите, даже в креативе я очень медленно летаю. Так, извини, лошадка, но я тебя убью. Потому что ты меня всегда бесила, ты меня сбрасывала. Отлично. Ух, блин, бегаю. Вот даже смотрите, давайте сравним. Вот, например, у нас есть лошадь. Сейчас я выдам ей конскую броню, ну, например, алмазную. Так, выдадим ей седло. И, естественно, ее заспавним. Так, лошадь должна у нас какая? Вот такая. Вот такое желтое яйцо у нас. Иди ты нафиг, блин. Так, лошадь, вот она. К примеру, теперь быстро создаем инвентарь. А чё? А, вот, все. Ну вот, например, у нас есть лошадь. Она быстро. С помощью лошади в Майнкрафте можно очень быстро передвигаться. Это самый быстрый моб в Майнкрафте, но есть побыстрее, конечно, это свинка, если ее... Ох, вот это дрифт. Если, конечно, ее накормить морковкой, она сделает небольшой рывок, но потом будет медленно бегать опять-таки. Но все-таки быстрее, мне кажется. И вот у вас есть лошадь. Сравните. Вот вы бегаете. И вы думаете, ох, я самый быстрый в Майнкрафте. А у вас игрок, а к вам игрок, подходит такой и говорит, а давай гонки. И такой, вы, опа, бегаете, если вы, конечно, умеете, подождите. Если у вас какой-то хочется с вами поговорить, я быстрее прогрузки в Майнкрафте. Смотрите, я быстрее этой прогрузки. Я ее догнал. Ура, ребята, смотрите, какая огромная скорость. Ладно. Например, у вас... Вот, например, он хочет посмотреть он на лошади. Он говорит, ха-ха-ха, у тебя нет лошади. Я 100% выиграю. Финиш, например, где-нибудь здесь. Давайте я его сейчас построю. Нет. А, да. Ну, построить такой простой финиш. Так. Типа вот так. Ой, сместить надо было. Но плевать, нам не особо это нужно. Ну и, например, вот это вот, как его старт, вот тут. Давайте выкапываем блоки. Старт находится вот тут. Ну и гонка почти началась. Подождите, я исправлю положение. Так, чуть-чуть. Все. Гонка уже началась, и
Он идет, его даже... Вы можете даже на shift сесть, и он вас спросит. Чувак, ты даже на shift сел, чтобы медленнее быть. Я тебя 100% догоню. Он что-то там говорит, и гонка началась. И вот такие, оп, спокойно прошли. Он до сих пор идет, идет и идет. Иди отсюда, говорю. Отлично, прогнали. И вот еще с вами кто-нибудь, какой-нибудь супер флеш хочет играть с вами. Но вы говорите ему, ты проиграешь 100%. И оба! А вы уже 2 финиша пересекли. Реально быстрая скорость, даже если мы на shift сядем, мы за несколько секунд окажемся на том же месте. Вот, пожалуйста. Ну, это, конечно, вот. Но лучше использовать вот так. И, ребят, мне кажется, я Савитар. Савитар мог вот так бегать. Ну, точнее, еще быстрее. Вот, пожалуйста, если хотели и ваша мечта не исполнялась, пожалуйста, это команда для вас. Мы даже можем прописать еще быстрее. Так, пишем. Нет. Эффект. Speed. Пишем теперь время 9999. Это максимум бесконечное. Потом ID, например, 200. Да, вы прикиньте, как мы жестко будем гонять. Это даже с этим Савитаром не сравнишь. Даже с богом скорости не сравнишь. Хотя они оба могут бегать на любые расстояния, конечно, на любой скорости, но на этой все. Смотрите, где я оказался за... Вот, например, до сколько я окажусь, давайте посчитаем. Раз. Все, я даже Ctrl, да и не нажимал. Оп. Вы просто флеш, ребята, вы быстрее флеша. Даже если вы сядете на shift, вы будете просто бомбезно быстрее. Максимум, конечно, это 255, но смотрите, как вы бегаете просто. Вы быстрее любого существа в Майнкрафте, даже если вы сядете на shift и, к примеру, на вас кинули славность, да, за медлительность. Слабость, иссушение, урон, отравление, зачем? Так, регенерация, не, это положительные уже эффекты идут, сила. Где скорость? А, вот, медлительность, минус 15, скорость, минус 15. Так, 3.00, 1.7, давайте 1.7. В принципе, они почти одинаковые, только по времени. И вот, например, на вас кинули эффект медлительности. Да вам плевать, вы все равно быстрее всех. Вас не догонит никакой админ, ребят. И надеюсь на это. Надеюсь на это 100%. О, блин, я на Ctrl случайно нажал, и мне просто выбросило к чертям Гагариным. Так, вот он, это место. Так. Ух, блин. Давайте пробежимся от этого. Давайте попробуем пробежаться по всему миру Майнкрафт. Вот, например, давайте пробежим 90 километров. Еще уже заканчивается, что ли? Понятно. Давайте пробежим 90 километров напоследок. Это вот отсюда вот где-то. Да, все. 90 километров на хардкоре. На шифте. Нет, давайте лучше вот так. 90 километров. Пробежим. И у нас это получится очень легко. Давайте попробуем на контроле по всему миру пробежаться. Оп. У меня Майнкрафт лагает. Где я оказался? Очень-очень далеко. Все, я пробежал 90 километров. Моментально. Так, попробуем вернуться на то место. Если мы его не найдем, ребят, всем пока. У меня осталось мало времени. Ладно, ребят, не будем мучить.
На этом все. Поставьте лайк. Это было видео для вас. Всем пока.